самого утра у входа в здание Минсельхоза собрались начинающие и уже опытные фермеры. Все они подают заявки в надежде получить грантовую поддержку на развитие своего хозяйства. Прием документов будет вестись с 17 до 28 апреля. С этой целью из Плиева приехал и Адрахман Плиев, у которого свое крестьянско-фермерское хозяйство. отрасли комплексно досуг, газрои, нокриды, чариды, ханс усахтеди, Адрахман – человек с большим опытом работы в сельском хозяйстве. На местные прилавки он планирует поставлять не только мед собственного производства, но и мясо. Сегодня фермер делает упор на птицеводство. Уверен, что ему под силу поставлять на местный рынок до 20 тысяч кур каждые 3 месяца. Кроме того, это весомый вклад в трудоустройство молодежи села. حاجة هوا специально بوخو يرج بوخو بوخش بوخ بيا حلقة توصلت عبد الشخانة دي هنا أرح بوخ بقى أرح أختي حياة شلتها أختي بوخ بيا قهي قدر جربه وورسك بوخش قهي قدر. Все необходимые документы собраны, бизнес-план составлен. Все расходы фермер также подсчитал. По его словам, деньги нужны в основном на коммуникационные сети. Строительство зданий он осилит сам. Для того, чтобы запустить 5 позиций, закуп птицы, значит, корм, аварийная дизельная станция, значит, демонтаж электросетей и развод кучерей. Все, Бог дал. Бизнес-план – самая ответственная часть документации. В нем должно быть подробно изложено то, каким видит свое предприятие начинающий фермер. Есть ли перспективы развития предприятия в будущем? А что касается критерий на получение гранта, здесь учитывают абсолютно все. Начиная с того, что будет производить фермер, и заканчивая, сколько рабочих мест сможет предоставить предприниматель. Гранты необходимы, значимы для нашей республики, поскольку у нас большая проблема с рабочими местами. Для того, чтобы задействовать наших граждан, именно у нас республика аграрная, в основном население занято в аграрной сфере. В отличие от других регионов, я знаю, в прошлом году были регионы, которые вообще не освоили гранты. А мы на 100% освоили. Потенциальным грантополучателям в Минсельхозе советуют не вестись на слухи о грантах по блату. Вступать в договоренности с мошенниками, выступающими посредниками в этом деле, не имеет смысла, утверждает замминистра. Я хочу назвать телефон горячей линии. Если к вам кто-то говорит или к вам кто-то подходит, обещает сделать что-то, позвоните нам в Минсельхоз, мы вам объясним. Телефон горячей линии, мегафон 8 928 697 36 77. Решение по распределению грантов принимает не руководство Минсельхоза, а межведомственная комиссия в составе 18 человек. Результаты будут известны уже в конце апреля. В прошлом году грантовая поддержка составила 100 миллионов рублей. Заявки подали более 700 человек, из них 77 получили средства на развитие своего агропромышленного хозяйства. В этом же году выделено всего 30 миллионов на 2 вида гранта – семейным предприятиям и начинающим фермерам. Между тем, по данным комиссии,